Всем привет! В этом видео показываю, как заливается подстаканник живым краем. Но для начала подпишись, у меня много интересного. На прозрачную эпоксидную смолу для начала необходимо вылить смолу с тонером. В моем случае он имеет бирюзовый цвет. На этом этапе я решила, что поталь мне не подходит, и я хочу заменить ее стеклом. Далее формируем носик у стаканчика и тонкой струйкой выливаем по контуру смолу, окрашенную белым красителем. Проходимся горелкой на всех этапах заливки. Ждем около 12 часов, пока густая смола застынет. Вынимаем из молда и наслаждаемся этой красотой.